Привет! Сегодня я хочу рассказать про уход за кожей и сделать макияж. И для начала покажу вам свою умывашку. Правильно называется жемчужный крем для умывания. Он действительно с жемчужным оттенком. Я про него уже, по-моему, выкладывала видео, подробно показывала его текстуру. И хочу сказать, что вот нравятся мне такие средства, которые прям очищают до скрипа и при этом не сушат кожу. И вот это одно из них. Первое — это гидрофильное масло, тоже линейки Faberlic, корейская линейка по уходу за кожей. Но мне захотелось что-то новое попробовать, и вот это оно. Мне нравится, что вот он достаточно большой тюбик, 120 мл, ну, по сравнению, например, с блеском для губ. И его на горошинку наносишь на влажную кожу лица влажными пальчиками, потом намыливаешь. То есть сначала это вроде как крем по текстуре, но он немного мылится. Очень хорошо очищает. Прям, если у вас даже жирный тональник был или какой-то праймер силиконовый, все отмоет, вычистит и не будет черных точек. Я бы даже, знаете, посоветовала подросткам, у которых есть черные точки, и при этом, чтобы они не пересушивали себе кожу, потому что бывают и прыщики воспалительного такого момента. Вот это прям самое то, мне кажется, чтобы беречь кожу, хорошо очищать ее. И дальше, да, что хотела сказать, это про крема. Дело в том, что в каталоге такие крема, в каталоге Faberlic, кто не знает, что я представитель Faberlic, рассказываю, есть вот такая линейка Miss Skinny. Но девушки, так сказать, моего возраста и за 30, соответственно, не смотрят на эту линейку, потому что им кажется, что это для девчонок, для подростков, но нет. На самом деле это линейка, она направлена для выравнивания тона кожи, для избавления от каких-то мелких морщин, нивелирования этих морщин. Поэтому, я считаю как раз наоборот, что это взрослым девушкам. В них содержатся, в этих кремах, пептиды. То есть пептид — это белок. То есть помимо того, что здесь различные есть такие эффекты, как вот блёр-эффект, например, да, как скрывает морщинки, да, какие-то заполняют. Помимо этого еще такой вот уход изнутри идет. Конечно же, это не укол ботокса, да, все это мы понимаем, что это какие-то более накопительный эффект. То есть если вы ботокс уколите, у вас сразу разгладится морщинка. Если вы будете ухаживать за собой правильными косметическими средствами, кремами, то у вас будет эффект в течение месяца, например, да, видимый. Так, для начала я после умывания я наношу вот такой крем для глаз, для век. Здесь такая вот она пуховочка. Так выдавливаешь немного, прям такая полупрозрачная белая текстура. И вот где есть вот эти морщинки, да, улыбающиеся, можно заполнить. Также здесь тоже от кисетных морщинок. Я не косметолог, это просто то, что я узнала, да, от косметолога. Я рассказываю своими словами, что похожие, да, мышцы тут вокруг орбитальные и вот тут вокруг тоже. Поэтому можно кремом для глаз наносить и здесь, и вы увидите классный эффект. Дальше у нас есть тут блер крем и дневной крем. Сейчас вот расскажу. Блер крем вот этот, он разглаживает, не то, на область Т-зоны. Нужно наносить, он получается у нас от расширенных пор будет нивелировать вот эти вот моменты Т-зоны. А второй, который с SPF 30, тут мы сами понимаем, что все-таки солнышко, оно не щадит нас даже зимой. Если кажется, что в зимнюю пору вы выходите, пасмурная погода, и что солнышко не действует на вас, то это не так. На самом деле круглый год оно на нас действует, и потом мы смотрим, ой, там больше морщинок, больше пигментации появилось.
Все от того, что мы не наносим защиту на лицо. Вот. Тут 30 SPF фактор, довольно-таки большой. Так, еще что-то хотела сказать. И забыла. Что-то про крем классное. Вот, не про крем, ну частично про крем. Тут написано похлопывающими движениями нанести. До этого у меня какое-то видео было, я наносила там тени и показывала, что нужно делать вот так. Сейчас, ну не вот такими движениями размазывающими, а притоптывающими, я сказала. Вот, там у меня зритель один очень посмеялся над этим словом, ну куда деваться. Такие вот слова мы используем, даже вот производитель косметики, похлопывающими движениями, да, наносим похлопывающими, вот так. Ну, я не знаю, если есть какой-то аналог нанесения вот таким способом, то скажите, вот если вот так наносить крем или тени, как можно это объяснить русским языком? Итак, я нанесу дневной крем с SPF фактором. Вообще я слышала, что в Азии девушки даже наносят SPF фактор, даже когда они дома. То есть вот они пришли с работы, с учебы, они умылись и нанесли этот крем, и потом так они ходят вечером, или даже если у них выходной день, они дома остаются, они целый день дома с SPF фактором, потому что от люстры идет тоже вот этот свет, когда она включена, от гаджетов вот этот свет. И так они хотят сохранить свой вот этот тон кожи такой вот белый и защитить себя от пигментации, от старения преждевременного. В общем, я не знала, для меня это прям было открытие. Я знала, что нельзя выходить на улицу без SPF фактора, это прям вот точно круглый год. Но так, чтобы вот и дома защищаться от этого света, я не знала. Легкий аромат цветочный у этого крема. И сам он, конечно, более плотный, чем обычный был бы крем. Все-таки тут SPF фактор 30, он играет свою роль, что он белый и плотный достаточно. Но разносится по коже хорошо. Вот так. Вроде бы везде нанесла. Что мне нравится в кремах с SPF фактором? Они же более белые по консистенции, плотные, и они как будто как база. Потом наносишь на них тональное средство, и прям вот действительно такой эффект классно получается. Кожа выровненная, гладкая и такое сияние изнутри, как будто бы. Обожаю. Особенно, когда вот у нас выпускают SPF фактор 50 крема Faberlic, я прям беру и как базу использую. Дальше я выбрала для нас линейку It's Clear сегодня, ну, потому что она практически 100% натуральная. Здесь есть экстракты алоэ и витамина Е, и тоже входят пептиды в состав и экстракт зеленого чая еще. То есть вот все средства сейчас стараются быть многофункциональными, это прям вот тенденции такие у нас в мире, без этого никак. А куда я положила свою кисточку? Куда я положила свою кисточку? Вот сюда, для тона. Сегодня я покажу вам макияж. Я не буду делать никакого корректора, наносить, как обычно, там под глаза. Я на веки даже тоже нанесу вот этот тон, как на все лицо. Он достаточно легкий, достаточно увлажняющий. Недавно видела какой-то совет, что если для вас слишком тон ваш плотный или у вас очень пересушенная кожа, чтобы шелушение не подчеркивать, то смешайте свой тон с увлажняющим кремом. Ну вот именно вот этот тональный крем, он очень хорошо увлажняет кожу, и вот смешивать его с чем-то не придется. Это я вам обещаю 100%. У кого какая-то излишняя, да, там кожа, излишняя кожа подвержена комедогенности, забивается очень сильно, воспаляется. То есть вот этот тон мне очень нравится. И вам, я думаю, могу посоветовать его.
Плюс еще тоже, кто не любит такие плотные текстуры в тональном средстве, но хотят все равно как-то выровнять тон, то вот в предыдущих видео я тоже говорила про новинку It's Clear. Вот эту. It's Collagen. Смотрите, это It's Clear. Это считается почти натуральная косметика. Там 98%, 95% натуральных ингредиентов. А вот это It's Clear. Линейка новая. Вот эти флюиды, они так и называются, тональные средства флюиды, они очень легкие. Невесомые. Но флюид, о том и говорит, что все-таки вот здорово, кстати. Покрывающая способность хорошая. Вот тут у меня покраснение, тут у меня всегда еще и круги под глазами темные. Ну, всю жизнь так было, не то чтобы там с возрастом, а прям я смотрю фотографии, даже там лет 15 тоже круги под глазами. Смотрите, как здорово он мне выровнял все. И это тон 65-71. Ну, обычно я беру там такие бежевые оттенки тональных средств. Особо я не придирчива к тону, просто слишком темный, слишком светлый не беру, беру среднее. То есть вот если вы среднее обычно по тону тональники берете, то вот 65-71 вам прям подойдет. Вот, смотрите, красноту довольно-таки хорошо он нивелирует. И просто вот тут у меня покраснение, вот тут на переносице. И вот синячки под глазами я всегда закрашиваю. Тут, смотрите, замечательно все. Плюс тут еще вот это пятнышко тоже он мне закрыл, красное. Покрывающая способность для такого средства, которое 95% натуральное, это очень классно, потому что обычно очень тяжело довести вот эти текстуры натуральные до того, чтобы они еще декоративную силу имели, то есть закрашивали, имели хороший пигмент. То есть вообще вот это чудо на самом деле. Дальше я хотела вам показать, что люблю вот эту тушь коричневую. Какое-то время ее снимали с производства, и я знаю, кто вот ее полюбил. Потом вообще все время спрашивают, где же эта тушь. Вот она силиконовая, кисточка, классная текстура. Кстати, вот знаете, бывает, вынимаешь ее, и вот тут жирно очень сильно на кисточке. Тут такого нет, прям все это вот в процессе вынимания. Вот я даже слышу, вот я вынимаю, и вот она задерживается немного, чтобы лишнее снять оттуда. Так там классно все устроено. Ну и как мне написали в одном из комментариев, что первый раз вижу, что 20 минут красят ресницы. Ну, конечно же, тут у нас и болталка, не только я крашу ресницы. Ну и ресницы действительно мне приходится красить долго. В этом, конечно, доля правды есть, потому что жесткие ресницы — это вам не мягкие ресницы. У меня жесткие ресницы, и по 2 раза я их прокрашиваю. Вот. Это тушь удлиняющая, то есть если вы хотите прям придать длину, не хватает вам длины, и если, например, очень короткие ресницы, тоже хорошо. И нижние реснички хорошо прокрашивает она. И мне нравится, что она не жирная. Так классно. Хороший тюбик. И если дать ей хорошо просохнуть, то она не будет доставлять отпечатков. Если века, например, нависшее. Ну, хорошо, если прокрашиваете вот так вот от корня, такими движениями вибрирующими наверх. И приподнимаете. Я всегда веду вот так вот к виску, туда увожу, потому что у меня более такой круглый глаз. И чтобы его круглее не делать, я вот сюда, в сторону. Брови я только расчешу, не буду там ничего делать.
сегодня. У меня перманентный макияж бровей, поэтому цвет там есть, он еще не вымылся, несмотря на пилинги и остальные моменты. Так, вот тут как будто бровь темнее кажется. Вот здесь темнее. За счет чего-то. То ли за счет освещения, то ли чего. Ладно. И что я хочу сейчас сделать, так это скорректировать палеткой 5 в 1. Дальше овал лица и черты лица. Мне это очень нравится. То есть, на самом деле, я не фанат прям прорисовывать тенями что-то. Или какие-то там еще накладывать стразы или там ресницы и все такое. То есть мне больше нравится делать акцент именно на форму лица, да, румяна, какие-то корректоры, чтобы вроде бы, знаете, макияж без макияжа. Вроде бы лицо выглядит здоровым, красивым, но при этом не бросается в глаза, что там какая-то тона макияжа. Итак, мы выровняли тон. Получается все у меня лицо одним оттенком. Получается как блин такой. И чтобы скорректировать скулы, овал лица, носик, нам необходима такая палетка опять в одном. Беру скошенную кисточку, и вот этот корректор, вот тут, например, видите, тоже коричневый оттенок, но он сияющий, то есть это как бронзер. А вот это корректор, вот я его беру, он без блесток, он просто матовый, коричневый, серый оттенок. Набираю на кисточку, стряхиваю. И вот здесь, вот, не ниже линии вот этой, видите, вот тут линию провожу от крылышка носа сюда. И ниже уже не опускаюсь. Вот визуально я провела. И вот отсюда. И такими движениями к виску растушевываю, чтобы не было полосок. Тоже корректирую лоб. И вот здесь, чтобы красивая здесь линия была, и при этом глаз как будто бы тоже приподнимется выше будет. И это тоже для такого визуального лифтинга будет хорошо. Вот как будто уже эта сторона уже стала, видите? А это шире, это уже. И сюда тоже. Растушевываю. Ну вот. Разница видна, я очень рада, что видео передает разницу. Кончик носа. И потом я беру кисточку вот так сужаю и по стенке носа, по спинкам носа я провожу. То есть вот она линия тут есть посередине носа, а я по бокам нее вот такими легкими движениями провела. И у нас левая сторона осталась. Такую коррекцию делают разными способами, разными инструментами. Вот. Но в принципе, я думаю, что сейчас, который я дала вам, способ, он такой универсальный, классический. То есть у всех найдется, ну, практически у всех найдется такой корректор, он в доступе везде, можно его приобрести в любом магазине, просто коричневый, без блесток. И по овалу лица, да, провести
зайти сюда, на скулы, и вот здесь. То есть, в принципе, это доступно, не обязательно там разбираться в какой-то там коррекции, какое-то там круглое, не круглое лицо. Вот, единственное, если узкое лицо и не хватает объема щечек, то, конечно, я думаю, вот здесь лучше не проводить этого, лучше наоборот хайлайтером каким-то провести, чтобы округлить больше форму. Да, кто-то страдает, что слишком широкое лицо, да, хочет его похудеть, а кто-то наоборот подтолстеть. Так, и сейчас я хочу нанести румяна, потому что сейчас то, что мы с вами наносили, это был только корректор. Я беру отсюда тоже румяна, они универсального оттенка, персиковые. И идеально подходит тем, кто хочет сделать омолаживающий макияж. Легкими движениями на подбородок. Ну все, сделала себе румянец сильно. Ну, вот так можно оставить. Подбородочек, можно нос, кончик носа немного. И вот здесь я немножечко скорректирую все-таки бровь. Здесь у меня нету волосков и немного смылся пигмент. Так, я думаю, будет лучше. Так, и помада. Я хотела сегодня показать вам тинт, я еще его не показывала. Тинт это такая помада или блеск, да. Там есть пигмент, и при этом она не липкая, сама текстура. Вроде бы ты нанесла макияж губ, но при этом ты не чувствуешь самой текстуры. То есть высыхает на тебе, и губы кажутся накрашенными, то есть цвет, да, меняется, оттенок там есть какой-то, но текстуры вот этой не липкой, там, не жирной, не маслянистой, еще какой-то вообще нету. То есть как будто вот такая водная основа, тинт. То есть кто не любит вот эту липкость, или когда жара, и тебе еще надо подкрасить губы липким бальзамом, ты этого не хочешь и покупаешь просто тинт. Он, кстати, достаточно долго держится. Сначала я подумала, что он будет фиолетовым, каким-то баклажановым, вот этот оттенок, когда он ко мне пришел. И меня просили говорить артикулы и в видео их вставлять, но дело в том, что это нужно очень много редактировать. Не в том, чтобы по скорости это как бы долго, именно вставить артикул в редактор, но потом загрузка, вот это переливание видео очень долго. Вот этот артикул 551 тинт, который я нанесла. Тональное средство я нанесла сегодня 6571. Вот, про флюиды я говорила. Легкие, да, тональные средства это 6871 и 6872. Вот эта линейка, кстати, можно получить в подарок. Просто напишите мне под видео, я вам расскажу. Можно получить вот этот с пептидами от морщинок крем вокруг глаз 0640, потом дневной крем с SPF фактором 1373 и крем Blur, который нивелирует морщинки, поры 1398. Вот, так что весь прям набор можно получить в подарок от Faberlic. А что я еще использовала? Ну, остальное кисти и вот палетка. Вот эта палетка 5 в одном. В принципе, у нее артикул я забыла, и тут его нет. Но вот она одна, там нет каких-то оттенков, вот эта палета. То есть здесь бронзер, создать себе эффект загара. Здесь пудра, здесь очень классный хайлайтер, жемчужный такой красивый, вот он. И здесь вот корректор и румяна, такие универсальные румяна, универсальная палетка на самом деле.
не могу не добавить каких-нибудь блестяшечек. Очень красиво смотрится. Классная палетка. Вот так с собой в поездку, куда-то на работу, чтобы и зеркало большое было, и пудра, и все, короче, есть. Можно использовать даже где-то как, ну, такие нюдовые тени, наверное, даже так. Ну, макияж наш готов. Пишите свои комментарии, я всегда с добром. Пишите, что думаете. Спасибо всем, кто уже написал комментарий или поставил лайк, или подписался. Обязательно переходите по ссылке под видео, пишите мне, там я оставляю свой личный номер WhatsApp по каким вопросам, либо вам хочется задать что-то по технике макияжа, либо вам хочется что-то приобрести, потому что заказы Faberlic доставляются в любую населенную точку страны. Всем хорошего дня и добра!